Нужно убираться отсюда. Вот сверху, сверху. Залазь. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Не показалось. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Не показалось. Лучше видишь, кто видит. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Не показалось. Нет, нет. Это быстрее. Нужно занять его. Что ж видишь? Конечно, ничего знать. Полторы как пресса. Пока не сидеть в комнату. А? Так, погоди-ка. Здесь рублю. Ну, пользуйся. А, нет. Что ж видишь? А? Так, погоди-ка. Здесь рублю. Ну, пользуйся. Что ж видишь? Ага! Давай! А? Так, погоди-ка. Здесь рублю. Ну, пользуйся. Что ж? Кто это шутит? Похоже, я единственная живая утика. А ну-ка, погоди. Ага! Я тебя возьми! Давай, я тебя убежал! Ага! Думаю, быстрее.
погоди-ка, что-то здесь не так. Ну, вроде здесь. Ой, ну что ты лаешь? Так, погоди-ка, что-то здесь не так. Ну, вроде здесь. Тише, тише, не бойся, ты же пошли. Где сейчас? Тише, не знаю, что. Что случилось? Что ж ты сделал? Так, погоди-ка, что-то здесь не так. Ну, вроде здесь. Вот глянь, упала. Так, погоди-ка, что-то здесь не так. Кто здесь мой? Так, погоди-ка, что-то здесь не так. Видимо, казалось. Так, погоди-ка, здесь смотрю. Ну, вроде здесь. Так, погоди-ка, здесь смотрю. Видимо, казалось. Ну что, пришло время кончить с этим. Пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Нет. Я знаю. Посмотреть.